Заливаем плиту, опорную плиту под камин и под площадку для лестницы. Видите, из подручных материалов, значит, 10 сантиметров песка утрамбовано, укрыта пленкой для того, чтобы из раствора не выходила вода, и укрыт фундамент для того, чтобы не вешать дополнительную нагрузку на фундамент. Плита будет где-то 10 сантиметров. Вот это продых, система, там в фундаменте отверстие, система подачи воздуха в камин будущий. Вот, то есть вот здесь будет камин, вот там площадка для лестничная. Вот здесь туалет, поэтому здесь меньшее количество арматуры уложено. Все, начинаем заливку. Это видео можно назвать «Как с пользой для дела избавиться от железного мусора на участке». Мы приступили к обустройству бетонной лестницы в газосиликатном доме. Значит, начинаться она будет отсюда. Вон там будет площадка в том углу. Дальше вдоль этой стены, где вы видите выходное отверстие на дымоход, и с забежными ступенями вон туда наверх. Значит, на участке здесь мы соорудим полку, так как не хочется облокачивать бетонную лестницу, которая будет иметь серьезный вес на балку. Хочу перестраховаться. Значит, разровняли вентилируемое подпольное пространство под балками. У нас будет вентилируемый фундамент. Здесь часть, вот видите, выставили опалубку, просыпали слой песка небольшой, сантиметров 10. Значит, утрамбовали, накрыли полиэтиленовой пленкой это все, в том числе с заступом на фундамент, для того, чтобы полку не вешать на фундамент дополнительным элементом. Это не приветствуется, лучше отдельным элементом. Здесь она отсюда никуда не денется. Какие-то внешние силы на нее воздействовать не будет, поэтому и к армированию мы подошли таким образом. То есть собрали весь металлический мусор на участке, покидали сюда где-то арматура и так далее. Этого будет вполне достаточно для армирования полки. Внешние силы на нее не действуют, а вот дополнительной арматурой мы просто укрепим сам бетон. Значит, вот эта пленка также позволяет воде из бетонного раствора, который мы тут намешали, не уходить. То есть она будет в бетоне, бетон будет нормально твердеть и набирать прочность. Вот таким образом мы сделаем полку, на которой будет облокачиваться последняя нижняя ступень лестницы. Площадка, под площадку также будет полка. Там будет, вот за этой временной лестницей будет санузел технический, на стенах которого будет еще такая полуплощадочка с забежными ступенями наверх. То есть фактически раз точка опоры, в том углу два точка опоры и туалет со своими стенами, которые будут также нести и лестницу, 3 точка опоры для лестницы. Ну, четвертая, следовательно, балка второго этажа. Помимо этого, помимо вот этого, то, что мы накидали металлолома, у нас достаточно много старых ненужных гвоздей, которые уже никуда не будут использоваться. Вот, и сейчас бетонируем, заливаем цементный раствор, кидаем туда гвозди, и когда будем бетонный раствор уплотнять, все гвозди распределятся в нем, и также будет как дополнительный элемент армирования полки.